Пашка. Паша Давай, несет булочку. Сейчас будем кормить рыбок. Давайте попробуем большой кусок. Что будет? Давай. Вот, это на пляже. Не где-то в каком-то заповеднике. Это на пляже. Ой, что они меня трогают? Паша, сюда не бросай, а то они меня щипают. Разве такие рыбы дадут, оставят кормежку медузам? Они шустрые, быстрые. Вот это пляж, пожалуйста. И вот столько рыбы.